Всем привет, меня зовут Анна, я из города Петропавловска, знакома с бальзамами я уже год. Продукция нам очень нравится, у меня двое деток, одному 10 лет, второму сейчас нам год и 8. Мы начали принимать бальзамы, когда младшему было 8 месяцев. Поначалу я, конечно, относилась скептически к бальзамам, но испробовав их, понимая, что там полностью натуральная продукция, травы, мед, масла, я начала давать своим детям. Раньше мы болели, у меня старший, у него бронхит, и он, если болел, то у нас кашель проходил по 2-3 месяца. Сейчас мы, если заболеваем, то у нас кашель проходит через неделю, даже меньше. Пармелипт – это особый такой бальзам, который помогает при простуде. Сорболют – это помог очень сильно нам с запорами. У старшего сына постоянно были запоры, он не мог по 3-4 дня в туалет сходить. Ему было больно и тяжело, поэтому после приема сорболюта у него наладился стул. Панцерия – это вообще универсальное средство, и мы и мажем и десна, мы мажем ранки, ушибы, ожоги, при простуде, нос. То есть о каждом продукте говорить это очень долго будет. Поэтому продукция отличная, натуральная. Пьем всей семьей, родственники, детки. И самое главное, никаких побочных эффектов нету. Спасибо Андрею Васильевичу за такой чудесные продукты.